Слава Богу, братья и сестры, за этот праздник, торжественный день, третий день. Мы это празднуем уже. Ну, я думаю, да и не третий день, уже целый месяц, но как бы после только, как говорят, день благодарения заканчивается, уже и Рождество начинается. А там, где мы жили, еще там полмесяца продолжается. Поэтому какой-то самый такой продолжительный праздник, напоминающий всем людям о рождении Мессии, о рождении Иисуса Христа. И это очень хорошо, что Господь так позаботился сделать это не одним днем, ну, а, по крайней мере, почти два месяца, если так в общем взять. Поэтому пусть Господь нас благословит, нам радоваться, э, внимать словам благодати Божией, этому благовестию, благой вести о явлении нашего Господа Иисуса Христа. Евангелие от Луки написано, первая глава, с первого стиха. Как уже многие начали составлять повествование о совершенно известных между нами событиях, как передали нам то бывшие с самого начала очевидцами и служителями Слова, то рассудилось и мне по тщательном исследовании всего сначала по порядку описать себе достопочтенный Феофил, чтобы ты узнал твердое основание того учения, в котором был наставлен. И 46 стиха написано, и первая глава, и сказала Мария: Величит душа моя Господа, и возрадовался Дух мое Боге, Спасителе Моем, что презрело на смирение рабы Своей, ибо отныне будут ублажать меня все роды, что сотворил мне величие, сильный и святое имя Его, и милость Его в роды родов, родок, боящимся его, явил силу мышцы своей, рассеял надменных помышлениями сердца их, не сложил сильных с престолов и вознес смиренных алчущих исполнил благ, а богатящийся отпустил ни с чем. Евангелист Лука говорит, как уже многие начали составлять повествование, то говорит, и мне так рассудилось, Бог положил на сердце, по тщательном исследованию все описать, все те события, которые происходили, не по слухам, потому что, вы знаете, бывает, слухи доходят, когда один человек узнал, второй передал, третий уже, Может говорить противоположную историю. Это так оно есть, так оно бывает. Я думаю, что мы это знаем. Потому что это все слухи. О тщательном исследовании слова Господня. Так ли это? И мы видим, дуже очень удивительно для нас, но неудивительно было для израильского народа, особенно священникам, которые держали вот это слово Божие Писание, священные пророков, и, и Псал. Почему-то имя это было неудивительно, и как-то так оно все произошло в тумане. Мы знаем, то такое страшное событие, когда Ирод послал войска и убил всех младенцев в Вифлееме. Можно было бы обратить внимание, а почему? А что ж там за царь такой иудейский? А почему ради... Кто-то там родился, можно же было бы исследовать, кто ж там был такой в Вифлееме? Почему-то не обратили на это внимание, не начали исследовать. Почему не обратили внимание, когда был плач в раме слышим? В Вифлеем, где там где-то, как подсчитывают примерно по карте, в Раме слышен, в Вифлееме убивают младенцев, а в Раме слышен плач. Где-то 20 километров или 30, я не знаю точно, примерно такое расстояние. В Раме слышен вопль и рыдание. Там матеря плачут в Вифлееме, а в Раме слышно. Через большие километры, можно ж было бы обратить внимание, о, а что ж такое случилось? Почему не было такого тщательного исследования? Что же произошло? Почему Ирод убил цара? Как это Ирод распознал, что там царь в Вифлееме? А они не узнали, что там царь был в Вифлееме родился. Царь иудейский, царь Израиля. И это особенный человек. И это не лишь бы кто. Нужно было тщательно исследовать. Сегодня люди, когда не исследуют тщательность Священного Писания, говорят, Христос не был до своего рождения. Он родился как человек, а после стал Христом после воскресения. И это учение как рак распространяется. И люди не исследуют Слово Божие. Написано, израильтяне искушали Христа в пустыне. Ну как, так его же еще не было. Новое учение, говорят, да его же не было. А кого же не искушали 40 лет пустыни? Написано, Христа искушали. Так был он, значит, тоже. Говорит, прежде, нежели был Авраам, я есть Христос сказал. Написано также в послании, Бог Отец им, и Иисусом Христом все творил. Еще ничего не было. Им говорит, все создано Иисусом Христом, видимо и невидимо, престолы, начальство господство, все, все имя для Него. За Иисуса Христа сказано. Был от начала сущий, никого еще не было. Он был. рожденный Отцом, единственный рожденный. Ангелы, херувимы, они все были созданы. Все, все созданы, и Иисус Христос был рожденный. Остальное было сотворены. И поэтому Слово Господне нам говорит, тщательно иметь исследование, как евангелист Лука и прочие апостолы. Тщательное исследование и очевидца, то, что видел человек, спрашивали и записывали тщательно и подробно. И не обратили внимания на это. Многие люди, и особенно те, которые читали Библию, не обратили на это внимания. В 12 лет Христос пришел в храм, отрок еще, и начиная их учить, и не обратили никого на это внимания. Казалось бы, откуда Он? А чей он сын? А где Он родился? А почему Он нас учит, не учившись? То мы учим, мы читаем, и мы не знаем то, что Он говорит нам, тайный Царство Божие открывает. А кто это? Давай будем исследовать, давай, но ну, разберемся. И ничего не сделали. И остался для них, о да, приходил отрок, он умный сильно, знает Писание, но ну, не знаем, кто его научил, откуда это, и так и оставили все. А после в 30 лет вышел на миссию, начал проповедовать, больных исцелять, мертвых воскрешать, бесов изгонять, и закрыто. А могли бы исследовать, почему, а кто он? Разве может человек, будучи не от Бога, делать такое, что-либо подобное? Да никогда. От века не слышано, чтобы кто отверз очи слепому. Или мертвого воскресил, который четыре дня в гробе. Кто это когда делал? Разве может простой человек это сделать? Да никогда такого мы не слышали, не было такого. И не обратили внимания на это. Говорит, не верите мне? Ну, верьте делам моим, если словам не верите. И написано... Когда воскрес из мертвых, приходят воины, говорят, перепуганные такие, измененные в лице своем. Говорят первосвященникам, мы сторожили, мы дежурили, все как есть, мы не спали. И вдруг ангел явился, и мы мертвые упали. Сдвинул камер И приходит, рассказывают им, ну, нате вам деньги, скажите, что его украли, когда мы спали. И здесь не заметили, здесь могли бы следовать, о, таки ангел явился. И воины мертвыми упали. Значит, воскрес из мертвых, значит, это есть Мессия. Нет, нате вам деньги и сделайте вот так и так. В тщательном исследовании, братья и сестры, как сегодня, почему появилось этих много движений, заблуждений разного рода. Нету того вот тщательного исследования. Написано так, нет, я так понимаю. Да написано ж четко и ясно, черным по белому. Вот так, так и так. Иисус Христос ходатай. Нет, Мария ходатайша. Она, надо ей самое главное. Она уже умолит своего сына, ублажит а сын может там еще отцу? Ну не написано, ж так. Вот такое тщательное, при не тщательном исследовании люди впадают в страшные заблуждения, которые были давно верующими, начинают уверять: да нет, Христос это не Бог, это не Божий Сын, он после там стал. Дух святой это не личность, он, он, он это сила просто. Ну а разве может сила огорчаться? Сила не огорчается. А разве сила, ну просто пришла, już... вообще сила существовать без личности не может. Самое маленькое существо, которое Бог сотворил, оно будет что-то двигать, но он должна быть личность какая-то. Даже муравей, он что-то двигает, вот эту травинку, но, но сама ж травинка не движется, надо, чтобы кто-то ее двигал. Сила ж сама она не будет, должна быть личность, которая исходит от силы. Сила Святого Духа, значит, Дух Святой – это личность. Это же не просто, просто сила такая бесформенная и все на том. Сама по себе сила без личности не существует. Братья и сестры, в тщательном исследовании Слова Господня открывается, Господь открывает тайны Своего Царствия. Да поможет нам Господь действительно обращать на то внимание, на что многие люди, целый народ – Израильский не обратил внимания. Много скажу, да, там покаялась, и церковь возросла, и оттуда все пришло. И апостолы, да, многие люди обратили внимание, да. Но мы знаем, когда в времена рождения Иисуса Христа немногие были, там пастухи радовались, волхвы радовались, Симеон радовался, Анна радовалась, все, которые так ревностно ожидали пришествия Мессии, они радовались. И это была неземная радость. Симеон сказал, ныне отпускаешь раба Твоего, Господи. Ныне я теперь уже могу спокойно умереть. Я видел Тебя. Братья и сестры, не будем жить спокойно, не будем спать спокойно, не будем ждать чего-то так просто равнодушно, но не найдем себе покоя, покуда не увидим Его, аллилуйя, не ощутим Его близости, Его присутствие в нашей жизни, а в и в Церкви Божией, как важно для нас. Не все это видели, рисовали себе по-другому, поэтому Иисус пришел, Мессия, ждали вроде бы, ждали, пришел в храм, начал проповедовать, а кто это Он, а кем Он себя ставит? Не видно не сын плотника. А они же думали, придет к ним, родится в царских чертогах, будет у них там, и вот, вот их вооружит, и свернут власть римлян, и вот так, и вот так будет. И думали, а тут пришел с Вифлеем, да может быть оттуда что доброе, из Назарета там и оттуда. И так вот думали, думали про себя разное. Да, да он это, да вообще не царь, и не мессия, и не похож на него, и с римлянами не воюет, и нас не поднимает на восстание. Что-то что он не такой, как мы думали». И так и не узнали, и так не приняли, но тем, которые приняли, написано, да, власть быть чадами Божьими. Аллилуйя, хвала Богу нашему, что Он нам дал эту власть, быть Его детьми. И это превыше всего, большей привилегии нету, не дано на земле никому. Быть Его детьми. И Он, что был нашим Богом, аллилуйя, хвала Богу нашему. Мария говорит, призрел, судел мне величие сильное, призрел на смирение рабы своей, как ценит Господь. Смирение. Написано, что Иисус Христос смирился наибольше, наибольше за всех, потому что был на, на очень большой высоте, но так смирился, ниже всех стал. Настолько стал рабом Божьим, и людям служил, и послушным, и не пререкался никогда, и никакого недовольства в адрес Бога не говорил. Смирил себя, был послушным своему Отцу, и Бог превознес его, и дал ему имя, Више всякого імені дьявол возгордился, был на високій висоті, осені Херувим, на большой висоті был, мав великую власть и силу от Бога и пав в гордості своєї, в непослушанні так низько, низко до пресподнієї глубины пресподні, и так низько пав. Братья и сестри, насколько Господь цінить смирение и ненавидить всякую гордость превозношення, непослушание. Это есть проявление гордости, когда человек в гордости не проявляет послушание, и оно сравнивается с волшебством, с чародейством. Могут ли волшебники чародеи наследовать Царство Божие? Никогда, которые проявляют, и проявляют не, не послушание. А, Ну, ну ладно, там же не послушал, ну бывает все. Нет, это грех волшебства и противление, что идолопоклонство. Может ли человек наследовать такое Царствие Божие? Да не будет. Да не будет такого у нас, этой гордости, непослушания. Да будем смиряться. Написано, смиритесь под крепкую руку Божию, вознесет вас свое время. Не зря эти места Священного Писания написано. Мы знаем на Навуходоносор, который был величайший из царей, и который думал, все ему и все его руками сделано, и его царство, и он имеет, кого хочу, убиваю, умершляю, кого хочу, оставляю в живых. Я Бог, и нет иного. Но когда Бог его начал смирять, Семь лет нужно было, семь времен, ну, Наверное, 7 лет. Одно время, один год. Я не знаю точно, но 7 времен нужно было смирять на выход носора. В гордости своей так пал низко, уподобился зверу. Волосы выросли на нем, когти, как у птицы. Сердце отнято от него. Не понимал ничего, ел траву, как вол. Вот такой вид приобрел. Так гордость унижает человека каждого. До такой низости доводит, что человек теряет свой облик человеческий. И это очень страшно, и это очень ужасно. Я помню, когда еще перед армией, э, э, где-то за две недели вижу такое сновидение. Я не знал, что такое армия, что меня там ждет, что это там будет. Иду, да, я там в Тайе служил, на пилорамах, нужно было там, вот, это стройбат служба такая. И Господь, вразумляю во сне, встречаю людей, с которыми мне общаться, смотрю, идут люди, в одного медвежья голова, в другого свиньи голова, в третьего еще какого-то звера страшного. Думаю, куда же я попаду? Что же это будет? Что это за общество людей? Вы знаете, как попал, то понял, да. Никакого сожаления к тебе. Никто тебя за человека не считает. Ужасная, ужасная атмосфера и состояние. Вот так люди в гордости теряют свой человеческий облик. Потеряли, настолько пали низко, начали распинать Сына Божия без никакой жалости. Насколько пал низко человек. Ожидали Мессию, пришел Мессия и начали его распинать. Это ужасно. Почему? Потому что не исследовали тщательно Священное Писание. Не было того смирения, послушания глазу Господа. Мы знаем, когда Павел смирился, когда, когда Павел был восхищен до третьего неба, 14 лет молчал. Говорит, 14 лет тому назад я помню человека, который был восхищен на небо, знаю человека. Говорит, собой я не хвалюсь, а вот всем человеком могу похвалиться. Но ну, это же он. брат и сестры, я думаю, что если бы нас Господь сегодня восхитил до третьего неба, ну то завтра, по крайней мере, уже дома бы все знали бы. А после и на YouTube выставили бы, а там еще и другие, а после и это было бы, я не знаю, но это бы знали бы уже, уже, наверное, из Сакраменто, и по Америке, и за границу. Пошло бы очень быстро, за несколько дней, там за неделю пошло бы далеко. Ух, человек был на третьем небе. 14 лет в смирении таком. Какое глубокое смирение. Был 14 лет и молчал, и об этом не говорил. А потом начал говорить, да, это не я. Это там один человек, я знаю его, вот могу им похвалиться. А в себе ничего не сказал. Да это уж он был, апостол Павел. брат и сестры, какое глубина смирения. Иоанн Креститель, которому Иисус сказал, он больше из пророков, не было больше пророка. А у него спрашивают, Ты пророк? Нет. Ты Еремия? Нет. Ты Илья? Нет. А кто ты? Я глаз вопью, что в пустыне. Я никто. А он был больше пророков. Братья и сестры, ну, как было бы у нас, чтобы... А мне же было сказано, что я ж такой, что у меня будет вот так. Как я помню, ну, э, один человек, говорю, слушай, не продавай в воскресный день возле церкви ничего. Не приезжай, не приходи больше, чтобы, говорю, э, чтобы этого не было. Да ты знаешь, что я. Да я Христа видел. Да три года назад я с Ним встречался. Да вы знаете, что такое. Вы знаете, вот такое. Вот такова гордость так губит человека. Встречался с Христом три года назад. И в воскресный день не на служении, а с этими торгами, к церквам, к одной, другой, к пятой. Лишь бы продать побольше. Вот так человек низко в гордости своей падает. Да поможет нам Господь, братья и сестры, как Павел говорит, не достает времени повествовать, о многих примерах. Да поможет нам Господь смиряться перед Ним то, что ценно перед Ним. И написано, вознесет свое время. Никогда не пройдет мимо. Может, брат, сестра, и есть какой-то, может быть, пришла какая-то гордость, падение, грех овладел и не могу избавиться. Может быть, так низко пал. Есть средство для этого, смириться перед Богом. Под крепкую руку Божию. И он написано, наречешь имя ему Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их, а воочия. И эту власть имеет Божий Сын, Иисус Христос. Нету того оружия на земле. Много придумали оружия, чтобы, может быть, уже сто раз землю уничтожить. Мы не придумали, как грех уничтожить, как зло уничтожить, как беззаконие истребить. Не придумали. Но Иисус Христос принес это орудие. Этот крест пригвоздил этот грех ко кресту Ава Отче. Это Божья сила. Он силен спасти людей своих от грехов их. И эта власть греха, она настолько порабощает человека, что сам человек никогда не избавится от нее. Никогда. Но Божий Сын, имеющий власть эту. Поэтому, братья и сестры, будем проверять себя, если нету радости у меня в Господе, если нету мира Господня, который превыше моего ума, если нету этого, будем рассуждать, грех лежит, может быть, тайны там, эти враги стали друзьями моими, избавить людей своих от грехов их дром, если написано, от врагов его, от врагов их избавить своих людей. И эти грехи, подобно врагам, может быть, друзья уже они наши стали, но они забирают мир, радость, покой в Духе Святом. И я уже не исполняюсь Духом Святым, потому что эти тайные враги, там они засели и не дают места, чтобы Господь вошел и царство свое устроил. А вочи будем проверять себя, если у меня радость, Господи, как было у Симеона, который, который не мог умереть. «Доколе не увидел Господа, говорит, ныне отпускаешь раба твоего». И на это не обратили внимания. А могли бы сказать, «Ох, Симеон не умирает, до глубокой старости дожил. Когда же он умрет?» А ему было вот так сказано, «Раз умер, вот, значит, царь явился». И на это не обратили внимания. Значит, Мессия пришел. братья и сестры, будем проверять себя. Есть ли у меня радость, Господи? Наполняет ли меня Дух Святой и Его благодать? Являет ли Господь силу свою? Он пришел. спасти людей своих от грехов их, которые так наседают, так желают угнетать и так желают порабощать. И когда везде вроде бы тишина, спокойствие, человек в тревоге бегит, когда никто не гонится за ним, не знает, что ему делать, а еще никто не преследует. И оно вот так бывает, а с другой стороны, когда Божий мир в сердце, в округе гонения и волнение, а Петр спит спокойно между воинами. Он не думает, завтра ему казу, он спит спокойно. А мы нас не казнят, не повязали, а мы волнуемся, что завтра будет, а куда нам бежать, в какое место. Разве к этому нас призвал Господь? Будем проверять себя. Нету Божьего мира и нету того спокойствия в наших душах, но волнение. Почему оно, откуда оно приходит? И правильно ли это перед Богом? А Вакум говорит, я радуюсь, когда нету овец в загоне, когда рогатого скота в стойлах нету, и когда грабитель идет на народ мой, и нету, и, и не расцвела смоковница или маслина. А я радуюсь, я должен радоваться. И я радуюсь, радуемся ли мы, братья и сестры, когда у нас все есть, а мы унылы, когда Господь дает и заботится в изобилии для жизни благочестия, а мы унылы, нам что-то мало и не хватает, и осуещены, и порабощены этими земными заботами. Правильно ли это в глаза Господних? Но будем радоваться, когда написано расхищение имения, приняли с радостью, имение забрали, дома забирали, тюрьмы сажали, гонения испытывали, радовались народ Господь. Господин, потому что это Господня радость, которую, написано, никто не может отнять, и никто не отнимет от народа Божия, от верных Ему, Аллилуйя, этого мира и этой радости Господней благодати. Абба Отче, будем радостны всегда, и наполнены миром, и Господней благодатью, и будет прославлен Господь в жизни нашей. Амин. Аллилуйя. Преклонимся, будем благодарить Его. Аминь.